Привет, друзья! Ну что, похоже, перехвалил я Geely Atlas Pro. Две предыдущие машинки преодолели отметки в 10 тысяч без единого замечания по ходовой. Вот этот автомобиль через 2 недели и 2200 пробега выдает вот такой вот звучок. Завтра ТО-0. Посмотрим, что это. Не хотелось бы, чтобы это был стук в рулевой. Но посмотрим, к чему приговорит дилер. Расскажу. Всем удачи.